Якщо зараз тоді просто треба, не знаю, якщо зараз Україна не може відбити Слов'янську, мовно кажучи, там, де є цей осередок сепаратистів, і не знаю, поки не може його заблокувати навіть, то. на что зараз прямого них в таком выпадку ди Вообще действие, конечно, проводится. Ну, мы видим все-таки спецслужбы, МВД достаточно эффективно действуют. Ну, то есть вооруженные силы, мы видим, применяются только эффективно в условиях, когда идет нападение на военные объекты. То Тогда они тут вопросов нет. Да, поставки. есть устав, гарнизонной и службы, регламентирующие применение оружия. Тут вопросов вообще никаких. Военнослужащие, когда стреляют в ответ, они прекрасно знают, что они делают все правильно и по закону, в общем-то, никакие претензии к ним предъявить невозможно. Uh -huh. Что касается э, других сфер деятельности, то мы, в общем-то, видим, что э, спецслужбы достаточно эффективно отлавливают и диверсантов, и засланных uh -huh. этих казачков, и лидеров сепаратистских различных групп. Это да, это очень важно, с одной стороны. С другой стороны, еще второе направление – это блокирование финансирования. Это тоже крайне важно, потому что, на самом деле, большая часть людей, которые принимают участие в этих акциях, они работают за деньги, а не за идею. Mm -hmm. Людей, которые там готовы проливать свою кровь и отдавать жизни э, за идею, за великую Россию и Донбасс в составе РФ, не так уж много. Поэтому, в общем-то, это э, направление, эта деятельность абсолютно правильная. Но они не, не могут быть самодостаточны. То есть это должно как раз применяться все в комплексе. Тогда оно будет давать эффект.